Привет, друзья! Короткое видео. Приехала ко мне печка, наконец. Вот ее комплектность. Это центр Ками Петрозаводск я заказывал. Печка сделать сам, Косов 2. Вот она приехала всем комплектом. Кирпичи тут подписаны. Какие-то уже даже соединены. Тут со вставками. Здесь температура стойкий кирпич, плиты. А там вот мы еще выгрузили 2 слоя кирпичей. Тут изоляция всякая. Прилагается. Сейчас я пойду еще. У меня дома то, что в прошлый раз привезли. Там глина. И еще там всякие растворы. Ну, в принципе, вот все. Сегодня мы поедем. Постараюсь за 2 ходки. Сегодня одну ходку сделаем на прицепе. И плюс еще в машину положим. И завтра вторую. И мы, в принципе, должны за 2 ходочки утащить. Ну, может, за 3 максимум. Посмотрим. Будем максимум нагружать другие машины. Растворы. Здесь дверка. Такие дверка. Решетка. И там еще в коробках я даже не заглядывал, что вот это весь набор. Так, инструкция по сборке вот такая вот. Отопительный камин Косов 2. Инструкция по сборке. Здесь у нас краткое описание. Если что, вот группа ВКонтакте, ссылка под роликом, там все это выкладываю. Тут вот это по слоям. Раз, два, три. Как тут сразу видно, что не указано, где дымоход делать. Я к печнику подошел, он говорит, вот типа вот в этих, тут посередине делать надо. Плюс говорит, еще тебе надо будет тут делать дверки прочистные. Но это я еще не знаю ничего. Будем смотреть. Слишком много вопросов получается с сходу. Так, вот мы собираем. И в конце должно получиться. Они, кирпичи все уже вырезаны, как видели там на видео. Все пронумерованы. В принципе, сложности с этим не должно быть. Но единственное, возможно, что выбраковка какая-то, какой-то кирпич там треснет или что-нибудь еще. Что, возможно, что-то придется там делать. Не знаю, посмотрим. Вот как-то так. То есть, в принципе, должно быть все просто. Но когда ты этого ни разу еще не делал, это не так-то и просто. Получается, вот финальный вид. Что тут еще у нас? Вот, наверное, финально. А вот как дверку устанавливать. Там такая двухтворчатая дверка. В общем, и все. Как я мне там еще прислали, посоветовали прочитать вот такой вот журнальчик. Вопросы печестроения. Там как проходить, как фундамент, гидроизоляция, как проходить... в общем, всякие моменты при строительстве. Я так чуть-чуть прочитал. Ну, так, не то чтобы я сильно все это воткнул. По заказу сделал заказ, обещали за 3 недели привезти. Через 3 недели ни звонка, ничего. В общем, ну, я был занят своими делами. Где-то перезвонил через месяц небольшим. Мне сказали, что камин давно уже лежит на складе, меня ждет. То есть мне никто не позвонил. Второй момент был с доставкой. Мне обещали доставку за 2000, что меня на самом деле сразу удивило, потому что стоит, у нас получается расстояние до моего города 500 километров, еще 100 километров до деревни. До деревни никто не возит. Ну ладно, думаю, привезут до города моего, и дальше мы уже сами прицепом утащим за несколько раз. И когда сказали, что камин готов, мне заявили цену 43 тысячи. В общем, я стал разбираться, и как выяснилось, это, видимо, внутренняя доставка за 43. Плюс, если ты еще там 35 тысяч платишь, то они тебе его соберут. А вообще он стоит 65. То есть, когда покупаешь вот этот сам комплект, который ко мне пошел, он стоит 65 тысяч. И, в общем, мы разбирались, решили, что транспортная компания мне перешлют. Предварительно мы договорились на 13 тысяч, но по факту вышло 9 тысяч рублей. В принципе, недорого за 500 километров. И я договорился еще с большой Мерседес, думали туда закидать, все, сегодня должен был приехать, но он сломался. Так бы мне стоило 3 вот эти 100 километров по грунту, еще 3,5 тысячи. Но отвезем сами, сегодня одну ходку сделаем, завтра с утра поедем. И
С утреца второй раз загрузим еще прицеп, еще Ниву и поедем. Уж, надеюсь, мы все сможем оттарабанить. Может быть, еще останется чуть-чуть на следующей неделе, не знаю, посмотрим. Ну, на этом все, пока.